Всем привет, дорогие друзья, с вами Ромчик, это проект Majestic Roleplay, третий сервер. Сегодня в серии мы будем открывать рулетки. Я задонатил я вот столько денег, ну 128 у меня было, я задонатил 500 рублей, и мне пришло 1000 доната. На все деньги мы сегодня будем открывать рулетки. Я думаю, можно в принципе приступить. Рулетка Majestic. Хотелось бы, конечно, машиночку, давайте откроем первый кейс. Открываем обычно все, потому что денег ни много, ни мало. Она так долго крутится, ё-моё. И нам выпадает ожидаемо. Забираем. Забираем. 1030. Открываем опять обычно. Машинки пролетают. Тут, правда, есть машинки так себе. Блин, вот такие большие цифры выпадает всего ничего. Так, забираем. Открываем еще раз. Открываем еще раз, говорю. 5 прокрутов я мог сделать. Сделал уже 3. Я надеюсь, хотя бы раз я куплюсь. И выпадает... Ну, машинка же могла... Какие 100? Ну зачем мне эта ваша випка? Ну ее, блядь. Открываем обычно. Ролик будет очень быстрый. Вообще не такой маленький, медленный. Так. Тесла пролетает. И выпадает, конечно же, красная карточка. И денег тут 6900. Я могу открыть еще 2 раза. Счет как-то очень быстро. Кстати, у меня 68 тысяч. А было 54, по-моему. Ну, 68. Ладно, открываем. Тесла пролетела. Можно Теслу? Ну, пожалуйста. Ламборгини. Ага. Угу. Ну да. Прям окупился, прям вообще. У меня 400. Я могу еще 2 раза открыть. Продолжаем открывать. Что еще делать? Рулетка Majestic. Угу, Porsche пролетает. Ну, блять, опять такие большие цифры. Вот да хотя бы мото... О, кстати, 11 тысяч. Мы, в принципе, ушли в плюс. Последний раз открываю. Мои предметы. Тут ничего нет, да? Ну, конечно. Премиум аккаунт. Бронза стоит 300. А продать можно за соточку. Сильвер, голд и платинум. Угу. Виртуальная валюта. То есть мы тратим 200. Это у нас 10 тысяч. Я один раз выбил 11. 80 тысяч у меня, кстати. В принципе, я мог получить 50 тысяч и все. Но нет. Ладно, давайте. Последний раз открываем так быстро, ё-моё. Что делать? Давайте открывать. Скорее всего, ни хрена мне не выпадет. Зря я задонатил. Ну да. Соточка прилетает. Ну, не очень. Вообще не очень. Я мог просто 50 тысяч вывести, а в итоге вывел меньше 20. 16 тысяч. Надо хотя бы было випочку оставить. Ну да ладно. Собственно, все, ё-моё. Вот такая вот рулеточка. Да хотя бы ё-моё лансер бы выдали. Он, наверное, дорогой. Вот и не выдала, логично. Все, собственно, всем спасибо за просмотр, ё-моё. Хотя, в принципе, можно еще задонатить рублей 50. Сколько мне там не хватает-то? 50 рублей не хватает, блин. Что у нас там по времени? Время уже до хрена. Ну, скорее всего, я не буду больше закидывать деньги, потому что, ну, это просто... Я просто выкинул сейчас бабки. Минус 500 рублей просто. В принципе, чего я хотел ожидать от
Рулетки. Рулетка это испытать удачу, а испытать удачу это минус деньги. Так что я не кайфанул, а казино кайфануло, кстати. Транспорт. Что у нас тут в транспорте есть? Лада Приора. 5000. 5000. Это 2500 рублей при X2. А сейчас X2. Дугатти. М5 F90. Широн 75 тысяч. Это сколько? Это 30, это, ага, 37 500 тысяч рублей. В рублях 37 тысяч. Косметический тюнинг автомобиля не предусмотрен. Автомобиль нельзя продать. Тест-драйв можно. Но я не буду так. Что там по-любому платить миллиарды надо. Гелик 6/6. Панамера. Астон Мартин. Да, Лада Нива. 5000. Это 2500. Охуеть. Такие цены. Интересно, кто-нибудь вообще покупал за 75 тысяч доната Широн? Очень интересно. Авентадор дешевле. Хотя не так уж он и дешевый, но дешевле. Собственно, вот такой маленький ролик получился. Открыл я 5 или 6 раз, по-моему, 6. Рулеточку. Мне ни хера не выпало. Ну, немножко денег, 16 тысяч, по-моему. И все. Спасибо за просмотр. С вами был Ромчик. Подписывайтесь на канал. Это был проект Majestic Roleplay в GTA 5. Всем удачи. И всем пока. Это пиздец. Фу, говно!